Совершенно бывают. И даже есть фестиваль виноделия и авторской песни. «Лоза и муза» называется. Вот этому посвящено мое выступление. «Мне не на что роптать. Судьбой обласкан, я в справедливость верю горячо. И муза есть, чтоб радужные сказки нашептывать, уткнувшись мне в плечо. Боюсь перехвалить, не дай бог сглазить. Не плодовита и не молода, она достойна бремя нашей связи, непрочной, пронесла через года. Влюблен в нее, я это понял сразу. Чего скрывать от музы, не стремлюсь. Я бесконечно должен быть обязан ей за кураж и безупречный вкус. Пусть за окном метель фокстрота крутит, мне так легко и радостно опять со мной та, о чьей бесплотной сути я постоянно склонен забывать. Однако поздно, строго скажет муза, и разомкнет объятия тем, когда что нашу связь до брачного союза не доводить старалась никогда». Какое счастье для поэта быть с музой на одной волне. Как славно на исходе лета отведать истины в вине. О, нет прекраснее союза, да невозможности не злой. Я весь избалованный музой, насквозь изласканный лозой. Но почему так иня с янем? Баланс не сходится во мне. Тем меньше в музе обаяния, чем больше истины в вине. Какие сладостные сети плетет прелестная лоза. И погружаясь в сети эти, я отпускаю тормоза. Я пьян, расхристан и разнуздан. Мне не связать и пары строк. Чем? Сукаризной смотрит муза, и все, что выпито, не впрок. Погиб поэт, отвезли шлюзы, свой показав змеиный нрав. Ушла отвергнутая муза, ушла разгневанная муза в интимной связи, отказав.